Это видео получилось грустным. Изначально я просто хотела показать достопримечательность, но второй день меня не отпускает чувство печали и тоски. Владимирская область, город Судогда. Эта усадьба принадлежала дворянскому роду Храповицких. Владимир Семенович Храповицкий был полковником лейб-гвардии гусарского полка. В начале 20 века архитектором Петром Бойцовым в Муромцево был создан архитектурно-парковый ансамбль, включавший до 70 каменных и деревянных построек. Главный усадебный дом напоминает старинные французские замки эпохи поздней готики и раннего Ренессанса. Украшал усадьбу прекрасный дендрологический парк с оранжереями, скульптурами и фонтанами, а центральную аллею оформлял водный каскад, соединявший замок и усадебный пруд. Среди других сооружений выделялись здания конного, скотного и каретного дворов. В нынешнее время они входят в состав Владимиро-Суздальского музея-заповедника. В 1918 году усадьба была национализирована,